Есть такая сентиментальная тема под названием «Эту песню пела мне моя мама, когда я был маленьким». Так вот, эту песню пела мне моя мама, когда я был маленьким. А как у этого серого зданица, а где впервые увидел я тебя, а ты пришла ко мне на свиданьице, но с другим повернулась и ушла. А у него есть галстук и подтяжечки, и он чистенький, как херувим, а я в одной полотняной рубашечке и никуда не кашусь перед ним. Поеду я в Ростов, и 40 зубов из золота себе я вставлю в пасть. Куплю я портсигар, часы и самовар, куда же мне такому да пропасть? А я ему всю карточку испорчу, а чтобы он за себя не воображал, а захочу и вовсе с ним покончу, а у меня есть вот такой кинжал.